Дорогие друзья, в эти радостные рождественские праздничные дни позвольте всех вас поприветствовать, поздравить с праздником Рождества Христова. Хочу вам всем передать благословение Его Высокопреосвященства, Высокопреосвященнейшего Сергия, митрополита Воронежского и Лискинского, главы Воронежской митрополии. Вот уже третий год подряд мы с вами становимся свидетелями вот этой радости, рождественской радости, которую готовят для нас детишки, воспитанники воскресных школ в Воронежской митрополии. И каждый раз с удивлением смотришь, действительно, какой большой потенциал у нас в воскресных школах. Потому что вот эти сказки, показанные для всех нас и подготовленные детьми, они заключают в себе самую главную мысль, что добро всегда побеждает зло. И в эти радостные, рождественские, праздничные дни мне хотелось бы, чтобы в сердце каждого из вас было только добро, спокойствие, мир, чтобы никакие житейские невзгоды никогда вас не печалили, а наоборот все мы с вами радовались, потому что Рождество Христово принесло в этот мир радость. Сам Бог воплотился, сам Господь пришел в этот мир. И по традиции Владыка меня просил сегодня не только, сейчас дипломы вручим, но также традиционный рождественский большой пряник мы также детям передадим для того, чтобы они разделили и трапезу, и чаепитие здесь у нас у рождественской елки.